подошла к концу моя первая экспериментальная рыбалка с печкой. Печка проработала. Завел я ее вчера в 12 часов дня. Сейчас час. Так. Соляры в ней. Литр, наверное, остался. Заправлял полную. Так, по прикидкам на минималке хватит еще часов на 5 минимум. Ну, на максималке, соответственно, на часок. Что там с аккумулятором? Не знаю, но работает. Сейчас печуля тарахтит, да. Не знаю, видно, нет. 3 киловаттах. Вот, изначально печка у меня стояла внутри палатки. Вот. Но выяснилось, что нужно доделать. Я, значит, обмотал хлопуху асбестовой тканью и провел под палаткой, но под юбкой, поскольку я не сделал, как у всех, думал, что это не нужно, подставку. Получилось, что хлопуха лежит на льду. Соответственно, она протопила под собой лед, сделала промоину. Вот. Сейчас расскажу поподробнее, что у нас внутри болото. Внутри вода. С этим тоже надо что-то делать. Придумать. Теперь все по порядку. Так, завел я ее вчера в 12. С 12 часов до 12 ночи она у меня работала на минималке. Минималка в моей печке 1,4 киловатта. Вот это, на улице вчера было около нуля. В палатке жара. В инженерное меню пока не лазил, но надо залезть, убавить. 1,4 много для такой температуры. Сидел без куртки и все равно было жарко. На ночь в 12 добавил, подморозило. Так, по прогнозам -4, но по ощущениям, наверное, было -6. Поднялся ветер неприятный, очень колючий. Пришлось идти так, приляпывать юбку местами. Вот. Но очень тепло, лед весь потаял. Надо что-то, какие-то лунки бурить, водоприемные, или пол гидро покупать. Так, значит, проспал как младенец до 8:30. В 8:30 проснулся, сел завтракать, почувствовал вонь. Испугался, вышел на улицу, думал, перехвалил я китайское чудо. Вышел на улицу, из трубы валит сизый дым. Оказалось, что поскольку у меня глушитель лежал на льду, он протопил. Как делать-то?
протопил вот такую промоину. Печку перекосило. И она пережался воздухозаборный шланг. И она начала вот поддымливать. Я ее вынес на улицу, поправил шланг, включил на максималку.